Всем привет, пупсики мои. Ну что, мы на даче. Первый снег, он выпал вчера. А сегодня второй уже вот идет. Ветрище. Делаем шашлык. Анюта уже здесь была, они меня с работы забрали. Здесь снега почистили. Вон. Сколько снега. Они сюда его в грядки закинули снег. Утеплили цветочки. Молодцы. Шарят. Разжег костер. Оцаревшие дровишки. Убрать газ, да? Для безопасности. Что у нас тут? Все нормально. Пожарим мясо. Анюта поехала за водой. Не приготовили сразу дома воду. Чай пить. В домике включили обогреватели. Там дует, то все. Там дети у нас. Много детей сегодня. Так что как-то так. А мы что? Ничего. Я сейчас разожгу, пожарю. Насажу мяско. Вчера замариновали, как вы видели. Что-то дверь у нее там не проходит. Открыла, все, поехала. Все уже темнеет. Сейчас через час уже хоть шар выколи. Но у нас это есть. Фонарь. Воротина открывается. Надо пойти открыть ей. Эти шпильки не хотят ходить. Холодно, дует. Уф. Уф, уф. Я еще в летних. А надо было валенки одевать. Или уги на крайняк. Я домой не заезжал. Сразу с работы. Куртка у меня здесь была. Куртку переодел. Не воняло костром. Не стирать ее. А на то у кострика как тепло. Прикольно. Я сейчас как разожгу. Ветер быстро раздует их. Нормалек будет, да? И все. Еще надо пару палочек. Я думаю подкинуть. Давайте я вам фонарь светится. Здесь сидеть не будем, здесь прохладно. Да, прохладно. Сожгли таз дров. Возьмем так. И все, и хватит этих углей. О, ягодка приехала. Так быстро. Ну тут магазины рядом. Тоже оделась. Ни шапку, ничего не одела. Поехала. Молодец. Ну как раздувает огнище. Анюта там делает чаек. Чаеку. Фонарик включили. Все. Снежки играются. Видите. Горит у меня до сих пор. Сгорает. Все. Достал шампурики. На шампурах хочу. Не хочу на решетке делать. На шампурах сделаю мясо. Возьмем мясо. Где-то здесь оно стоит. Темень. Мяско. Несем его вон туда. Кастрюльку. Поставим его. Оба. Катается. Все ледяное. Вот оно, наше мясо. Бомбочка. Ни хера не видно, наверное. Но все же. Эх, не работал бы, днем бы приехали. Видите, как метет. Целый день не мело, и вот сейчас полетело. Время у нас всего лишь. Время вон 5-10 минут. Уже темно. Нормально. И заметает. СМСки даже приходили. Ураган обещает. Ну, ветер сильный. И метель талая. Так что вот так вот как-то. Красотища. Красивый огонь, да?
Эх, Чайковский мне налили, о. Сервис горяченький. Ай-яй-яй, красотища. Ваш драгоценный чаем. О! Чтобы сжёгся, мы можем вот сюда поставить наш чаек. Почти готовы. Вот здесь головешки прогорят. И все. Углей что-то немерено. Не знаю, хватит шампуров, не хватит. И не хватит на решетке. Решетка там есть. Нормально решетки сделаю. Уже тут натоптал, так скользко. В летних-то ноги подмерзают. Если что. Такие дела. Все, угольки мои почти прогорели. Сейчас буду насаживать шашлычок. Насадил, положил, ну, провис. Так вот. Есть посуда, но туда положим готовый. Анюта говорит, возьми варежки, перчатки. Ну эти, как руки будешь мыть? Буду руки мыть, вот, снег. Это ж вода. Правильно, правильно. А у нас его очень много. Все надо насаживать и это. Где вот так вот надо. Ой, это шампур. Я уже не вижу. Ничего. Углей у нас, конечно, немерено, да? Нормально. Но только сейчас начнет все гореть. И все. Пока насаживаю, это все прогорит. Эти, которые не прогорели. Нормалек будет. Все. Покажем готовый эффект вам. Вот оно. Приходится уже при фонарике записывать. Все, вот насадил я. Еще осталось вон мясо. Пахнет вроде вкусно. Все, и угли. Все, сейчас закидываю в миско и начинаю жарить. Новый год. И будем жарить мясо. Может, на решетку тут? Решетка же поместится сюда. Поместится. Хочешь прям все и жарить? Так а что, пожарим уже, да и все. Соль принести, чтобы посыпать? Не надо. Что нам помогает на 5 минут? Все. Что ты плачешь? Так я тебе говорила, по снегу не ездят на самокате. Света нет, только вот это плохо. Кого нет? Света. Вот из-за этого я и хотел туда его поставить, мангал. Что, решетку принести? Без разницы. Хочешь, давай все и жарим. Можно было... Ладно. Я просто не понимаю, куда он столько. Что этого не хватит? Возьмешь, бери, бери. Неси. Неси, неси. Все, мяско здесь. Бомбочка. Запах. Вкусненький. Дети выходили в снежки, игрались. Молодцы, спасибо. Чай мой. Выродили. Что у меня тут? Все, вон фонарь, я себе придумал. Так. Все жарится, ни хера не видно. Надо было туда ставить мангал. Это что? Ну хоть так. Нормалек, да? Оба. Оба. Все, не буду записывать, у нас гости. Не буду вас их смущать. Вообще горит там. Это осталось. Вот это все мясо. Пол кастрюли 8-литровый. Машину уже закидала. Пожарим, в домик зайдем, поедим. Соберемся, да домой поедем. И все, в принципе.
Ничего такого особенного. Приехали чай там с конфетками попить, да. Мясо пожарить. И все. Пока с угловой. Они его почистили уже, сколько он намело. Метет и метет. Сегодня целую ночь будет мести. И завтра тоже будет мести. Ах, мамочка. Ну хорошо так. Был бы жилой еще дом. Не, он прогревается до 10 градусов, наверное. Ну, я не знаю, сколько сейчас градусов точно. Ну, прогревает до десятки по-любому. Ну, там можно как бы похавать один, ну, посидеть. Но это все равно. Анюта там метет. Еще все оделись как на курорт. Ладно, хоть не в шортах. Ну вот. Миско жарится. Углей уже почти нет. Ну, почти готов. Почти. Анюта сейчас говорит, я думаю, что может есть уже домой поедем. Приехали. Ну Мясо. погода вообще, блин. Ну, ты же в домике. Не, хотите, поехали домой. Надо было тогда что-то с крышкой брать. Но вы же не взяли вот эту пластмассовую, да? Чтобы крышкой накрыть. Давай эту сейчас помою. Приехали, ни воды, ничего нет. Нормально. А и вчера же на сольки сыпнула, соленоватый шашлычок получился. Вот это вообще все против. Погода против. Да Солнце что против-то? А ты не знала, что такая погодка будет красивая? Нет, я реально не знала, что такая погода будет. Да. Если бы знала, ты бы собралась. Замечательная погода. Метели, Так надо смотреть погодку. Можно сейчас перевернем уже, хватит уже недогарки делать. Не знаю, хотите, поехали, что там решаю. Как мы все вместе поедем? Нормально как? Не надо сюда Молодые ничего. друг на друге. Иди спрашивай. Подожди. Вот так вот. Как-то так. Я тоже не знаю. Я вообще говорю, завтра поехать. Ну, в воскресенье, типа, сегодня суббота. Ну, там, в воскресенье. А, завтра Анютка в день. Тогда это в понедельник можно. В понедельник выходной можно было съездить. С утреца там, я не знаю. До обеда по дню нормально пожарить, чтобы не вот в эти ночи жарить. Ну, пожарили нормально. Ничего страшного в этом нет. Соберемся, да домой поедем, дома посидим, поедем. Зато мясо пожарили. Самое главное-то хотели шашлычка пожарить и все. Остальное так. Погода, ну мне наоборот нравится. Смотрите, как валит. Это ж красота. Красота, ляпота. Все уже надо снимать, все сгорело, как обычно. Одни недогарки. Все надо куда-то. Пойду за тарелкой, скажу. Тарелку надо взять. Куда это все положить, как положить. Герметично, ну как-нибудь. Все, вот на шашлык здесь. Все снял, все сделал. Все. Договорились, что едем домой. Уголь сейчас надо куда-то вывалить. И все. Думаю, его может по клубничке что ли рассыпать. Не знаю еще. Ни лопатки, ничего нет. Я буду думать.
Давайте зайдем. А мне куртку надо же не забыть. Тепло, нормально тут. Ну так. 14 градусов нагрелось. 14 плюсов. Это вообще хорошо. Тепло держит. Выкладываем отсюда все. У нас есть зажигалка. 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 Нож. И все. Нормально. Мясо пожарили и все. И разошлись. Сейчас поедем к нам домой. Как-то так. У нас все нормально всегда. Как у людей. Ну, в принципе, нет. Все взял, все. До скорых встреч. Всем пока. Как-то так, че. Пожарили мясо, зато пожарили. Все, соленовато. Вырубаем пробки и валим. Ну все, по скрипту. Балкон не закрыли, снега навалило слегка. Ну и ветрище в натуре дует. Все, мы уже дома, все поели. Шашлык в натуре вкусный. На даче какой-то соленоватый казался. А тут он вообще прям залетел. Всем понравилось. Поели, все довольны. Все, сейчас будем валяться. Отдыхать. Набитое пузо. Все хорошо. Что как-то так. Как есть, так есть. Как было, так было. Ничего страшного. Нормально, хоть съездили. Единственное, там что-то пошло не так у нас. Все, ладушки, давайте, спокойной ночи.